Всем привет! Сегодня будем менять сайлентблоки нижних рычагов на автомобиле ВАЗ классической модели. Вот в таком состоянии у нас сайлентблоки. Эта сторона вроде бы ничего, эта резина разлезлась, полопалась. Видно, сайлентблок сместился. Не совсем рычаг, не совсем сайлентблок по центру оси находится. Этот сайлентблок вроде бы резина и целая, но видно, что тоже резина вылезла. Рычаг ушел в ту сторону, потому что сайлентблок сместился на оси из-за просадки резины. Будем менять эти сайлентблоки. Заранее сейчас замочим ВДшкой. Дадим немного постоять, откиснуть. Поможет, не поможет, лишним не будет. Бывает сайлентблоки закисают в рычагах. Тяжело их выбивать оттуда. Эти сайлентблоки, эту сторону покажу вам, как менять без всяких приспособлений, а при помощи вот этого вот инструмента. Монтировка вот такого вот типа. Можно длиннее, можно вообще лом использовать. Увидите ее в работе. Молоток желательно покрепче, можно побольше. Приготовьте на всякий случай. Ключи, понятно, открутить гайки. Кто пользуется головками с трещоткой, можно головками с трещоткой. И вот такая вот наставка. Видите, она уже заклепанная с одной стороны, куда производятся удары молотком. Наставка это для уже посадки, запрессовки новых сайлентблоков. Вот таким образом мы наставляем и будем запрессовывать в рычаг. Поэтому приготовьте, у кого что есть, может кусок толстостенной трубы отрезать. На первый раз, я думаю, и тонкостенная может труба пойдет. Навряд ли, лучше такой толщины. Вырежьте кусок трубы по этому диаметру, чтобы наставлять и засаживать сайлентблок новый в рычаг. Приступим к работе. Итак, поддомкрачиваем автомобиль. Использую гидравлический домкрат под балку. И вот таким вот образом разгружаем нижнюю подвеску, нижний рычаг. Вот таким вот образом подставляем, что находим у себя деревянные чурки, пеньки надежные. И опускаем автомобиль. Опустили домкрат. Все. Не забываем подставить под эту часть, под поддомкратник страховочный, страховочную чурку или пенек. И откручиваем вот эти вот гайки. Раз. И с этой стороны. Два. Итак, открутили гайки. Хочу вам сказать по поводу гаек.
Не спешите старые гайки выбрасывать, так как новые гайки, вот эта гайка уже используется много раз. Новые гайки, такое редкое говно попадается, что невозможно просто затянуть по-человечески сайлентблоки. Затягиваются они прилично. Вот такими вот накидными ключами. Плюс еще труба накидывается. С новыми гайками такое невозможно сделать, так как резьба у них жидкая, срывается тут же. Один раз я 5 гаек таких выкинул, пока не взял старые, не накрутил. Также и шайбы, которые стоят вот здесь под гайками, тоже старые толстые человеческие шайбы, тоже не спешим их выбрасывать. Как показываю, вот это уже видно шайба какая-то из новых, покрученная, вот такая вот она тонкая, видим. И видим, какая вот толстая идет шайба из толстого металла. Это по поводу гаек. Итак, начнем замену. Вот наша монтировка, как я вам говорил, для того, чтобы выбить нам передний сайлентблок, наставляем монтировку. Вот таким образом упираем в болт балки, упираем и двигаем, как бы двигаем назад. Упираем назад, при этом видим, рычаг у нас подвигается назад, давит на сайлентблок, сайлентблок должен вылезти. Так как этого усилия нам не хватает, мы помогаем, бьем по рычагу вот в это место молотком, нашим молотком, кувалдочкой, и одновременно создаем натяг монтировкой, упираем назад.